Супер. Просто супер. Красота бомбическая. Просто. Да. Красота просто. Сказка. Сейчас будем фоткаться. Такая Черногория красивая. Сейчас переверну камеру. Да, мы едем в другую сторону. Блин, я не могу понять. Да, мы едем в другую сторону. Вот, смотри, вот это. Да, мама, мы в другую сторону едем, нам обратно. Еще как красиво. Вот здесь было. Это все на паром стоят, да? Угу. Ничего себе. Сколько туда машин? А вон туда. Sorry, we have at first buy ticket. Yes. How much? This 450 euro. 450. Пойди купи нам билет. 2 евро только. Вот. Осторожно, только двери, всегда двери. По зеркалам. Осторожно, выходи быстрее. Прикольно. Да, тут чистенький воздух, да? Да. Потому что дует оттуда, да, и там где мы жили, там. А там еще между скалами, между горами. Ну вот отсюда смотришь уже туда, уже там, ну, просвет какой-то виден. Там. Мы всех обманем и едем вперед. Сейчас будем переплывать. На пароме. Ну сюда, брось мелочь. Сюда брось. Не пушу. Не пушу. Добрый. Заплываем на паром. Вот и
сюда нормально машин так вылазит. Я думал, штучек 6. А все, можно выходить, да? Да, можно подходить. Здесь вроде курить нельзя. Прикольно, да? Да. Почему нельзя? Мне кажется, можно. Ой, Я первый раз так переплываю. На другой берег. На том берегу. Всем привет! Мы находимся на пароме. Заехали на машинах вот, на паром. Сейчас будем переплывать на другой берег вместе с машинами. Первый раз, это прям впечатление прикольное. Хочу испытать. Глубина сумасшедшая. Там рыбехи плавают. Не знаю, видно, не видно. Не знаю, видно, не видно. Но сейчас переверну камеру. Рыбеха плавает. Я стою ровно. Я просто ждаю. Автобус. В общем, мы уже отчаливаем. Огромный парад. Друзья, переехали в новые апартаменты. Не успел вылезти из машины. Меня уже покусали осы. Всю ногу искусали. Вот. Видите, не видите? Вот там на ноге. Короче, 4 осы укусила за ногу. Здесь шикарный вид. Вот. Просто обалденно. Все красиво. Черногория вообще сказка просто. Так что всем советую. Всем советую. Ищем хозяева. Хозяева! Ой, тут собака ходит аккуратно. Смотрите, какая безумная красота. Город сказка, город мечта. Попадаешь в ее цепи, попадаешь никуда. Вот. Да, вообще круто, да? Красота просто. им надо звонить. Просто обалденный вид. Да. Осы. Вот, на свет. Покусали. Все ноги искусали. Просто ужасно. Адская боль. Ну ладно, переживем. Переживем, переживем, переживем. Водичка прозрачная, но берег здесь мне не нравится. Медуза плавает. Не нравится берег. Плавать здесь невозможно. Потому что все в траве, все заросшее. Зарастала травкой. Ну вот там зато есть пляж, пойдем туда плавать. Через красивый парк. Так что все. Пойдем выгружать. Ужас, какой пожар.
Черногория горит круглосуточно на каком-то заброшенном здании. Непонятно, что это, то ли дворец культуры какой-то выше. Но, видимо, здание какое-то советского постройки, видимо. Оно вроде как советской постройки, но и не советской постройки. Может, оно было... Но может оно до советское, а потом просто советское уже, потому что стены обнесены стены не советской постройки, причем подземный вход. Какая советская постройка? Ну, да, советская постройка. Ну, тех времен, я думаю, что тех времен. И вход, это в подземное, это вот стены. Блин, класс, Да, да. Где пробиял? Где пробиял? Смотри, вот там вот загорается, видишь, Так я на видео снимаю. Не, мне нужна фото. Давай. Сделал. А, так вот зачем эта кнопка? Она делает фотку во время видео. Да. Короче, друзья, не поймем, что за здание. Не поняли. А здесь, смотри, как будто лошадей поили. Такой корыто. Это буквально от нашей виллы 50 метров. Простите. Парк, на самом деле, парк очень красивый, да? Эти топиарии разные, вот эти высокие, какие красивые. А? Я извиняюсь, дико, но Это не колодец, это беседка, я заходил. Это стол, повалившийся стол. Вот про что она говорит. Так, я включу вспышку. Я хотел снять ту стену, эту, которую, ну, подземные стены. Ну, потому что, мне кажется, оно, это... Вот, что вот это за символ? Он здесь везде написан. Я не знаю, что это за символ. Ну, вот это... Риторический. Смотри, еще вот вход, друзья, вход опять в какие-то катакомбы. Но мы туда не пойдем, потому что страшно ночью. Тут, смотри, погреба какие-то разваленные, старые. Бля, ну я понимаю заброшенные стадии. Вот тоже какое-то здание. Это, слушай, это, наверное, скорее всего, лишь какое-то даже к военной относилось. Потому что, смотри, какие-то эти... Я даже понятия не имею, что это, друзья. Сейчас. Что, вот это? Вот эти здания? Я снова здесь. Вот это я понимаю. Да. Вот и мне интересно, что это на самом деле, потому что... Можно погуглить. Ну да, надо это загуглить именно район, точку нашу, и посмотреть, что рядом, что это вообще, либо у хозяина, кстати, нашей этой виллы спросить, Да. что это. Вот скада полетела огромная. Прям реально какое-то место для маньяков. Смотрите. Ну это же жесть. А ночью, а так вот снимают, так стрёмно еще. Вот туда, вот это, вот туда. Покажи. Смотри, какие-то. Вот это покажи. Я вот показываю, оно так снимаешь в темноте, такой стрём. Вот, это видишь? Это и там под землю, вот туда и входит этот вход подземный. Поэтому. А пойдем посветим фонариком, что там? Там стена, мы хотим сходить туда посветить. А вот сюда поднимемся, а? Пошли к той дыре, она вон там была. Ну, пойдем. Мы идем к дыре, все-таки решили посветить хотя бы фонариком, что там находится. Вот. Даже видишь, здесь ворота явно стояли такие большие. Красота, красота, залив красивый. Жалко, что все леса горят, ужас. Блин, а где-то дыра находится. А, вот она за деревьями, да? Я просто на самом деле в дыру боюсь подходить к дыре. Я тоже боюсь. Я хотел посветить, ну, маленькую фонариком светлым, что там. Ну ладно, мы вдвоем не так-то страшно. Кстати, там находится наша вилла. Вот совсем рядышком. Видно, не видно? Видно. Совсем рядышком мы поселились возле этого странного места. Конечно, что оно. Не знаю, так я переворачиваю камеру. В общем, мы идем туда. Мы идем туда. Вот это какая-то странная здесь вход в эти застенки.
Мне очень страшно. Ну, посмотри. Ребята, там смотри, там сады. Там уходим, мы отсюда уходим, друзья, потому что на самом деле страшно, очень страшно. Это если бы днем еще. Да я знаю, что живут, возможно, бомжи, но зайдем по голове дадут нам и все. А, крапива! Ты крикнул, куда тебя за ногу схватил. Тоже резко-то. Вот наша вилла. Мы идем, возвращаемся обратно. Цикады летают, мухи эти огромные. Вот, смотри, цикада полетела. Не успел. Прям за как- себя. Что? Прям Христос. Смотри, вот. А, или это мыши летучие? Что? Это мыши летучие, да. Вот, полетели уже. Одна туда полетела, одна туда. Они эти, кстати, цикад. А нет, хотя они цикад не смогут, они маленькие. Это же не лисицы. Ой, нас походу едут убивать маньяки. Вот такая стрёмная. Блин, ночью ничего не видно. Да, Аня, реально проснуться, когда маму вам провожать. Проснуться, сходить сюда утром. Днем, ну, не так страшно будет, когда свет был. Но туда мы все равно заходить не будем. Вот, видишь, летучие мыши, они прям над головой. Как на Бали. Видишь? Смотри, вот они. Летают прям над головой. Смотри, потому что сядет. На тебя. На меня? Да. Класс, я хочу. Ты знаешь, как на Бали, ты идешь, они вокруг тебя вот так по 1000 штук их. Я никогда их не видела раньше. У меня фонарик еще светит. Ну, Они... видела, но я никогда У меня их не фонарик светит, поэтому они на фонарик. видела. Летят? Да. Они вот, видишь? Хочет приземлиться на фонарик. Давай. Они же на белое садятся. На, на такой яркий блескучий свет. Нет, пойдем, потому что они они переносят, если укусят, они же переносят разную заразу. Ладно, они меня укусят, я стану вампиром или Бэтменом. Ты Бэтменом точно. А, там же, кстати, Кажется, может быть, там живет вампир? не знаю, Аня, так. Фантазии. Чё? В общем, ничего уже не видно, даже при фонарике. Я выключаю камеру. Ладно, ребята, до встречи.